Вот это я ж по лесу песенку поет и приплясывает. А из-за куста за ним наблюдает зайчик. Доброе утро, ежик. Что это ты сегодня такой веселый? Прыгаешь, веселишься. А что же мне не быть веселым? Я хорошо выспался. Стоит ли об этом говорить? Да еще и радоваться. А потом, я сегодня вкусно позавтракал. Вкусно позавтракал? Мы все с утра вкусно поели и сыты. Сейчас не зима. Смутился еж, но все же решил удивить зайцев. Пусть волк знает, каков еж. А потом... Я сегодня на медведя катался. На медведя катался? Да, катался на медведя. Удивились зайцы, даже притихли. Потом поговорили между собой и опять засмеялись. Ох, ты спешил, вот хвостун. Нашел колючий товарищ и говорит, что на медведе катался. Что надумал, хи-хи-хи, да кто тебе поверит? Лизай. Что за шум? Да что за спор? Что я пропустила? Ах, трусишки, вы чего спрятались? Да не трону я вас. Расскажите, что случилось? Мне очень интересно. Ох, ты спешил наш ежик. Говорит, что на медведе катался. Что надумал, хи-хи-хи, да кто ему поверит? Да не может быть этого. Ха-ха-ха. На медведе катался. Ты чего это говоришь, ежик? Что есть, то и говорю. Нечего сказать ежу. Видит он, что зайцы и лисята не смеются. А вот сейчас и увидите. Смешил, хвостун. Зайцы смеялись с лисой и кричали и не заметили, как медведь к ним подошел. Добрый день, зайцы. Здравствуй, лиса. А что это вы смеетесь? Расскажите мне, я тоже хочу посмеяться. Здравствуй, Миша. Здравствуй, Миша. Куда же вы уходите? А ну, я тоже хочу посмеяться. Скажи, ты... Нет, я боюсь. Расскажи ты. Нет. Что, чего же вы боитесь? А ну подойдите ко мне поближе и говорите. Мы ничего не знаем. Мы ничего не знаем. По глазам вижу, зайцы,
что вы что-то от меня скрываете. Перестаньте дрожать. Ничего же будет, лиса. А может, ты расскажешь? Я вообще только подошла. Я ничего не знаю. Нечего делать Ершу. Видит он, что зайцы и лиса да не смеются. Тут еж был. Еж был? Ну и что же? И он говорил, ой, боюсь. Надоело мне слушать, боюсь, продолжай ты. И он говорил, что на тебе катался. Ой, боюсь. Ёж говорил, что на мне катался? Да. Ёж говорил, что на мне катался. Найду и... Да, я говорил. Найду и же расправлюсь с ним. Да и вам не пожалеется. Найду и же расправлюсь с ним. Да и вам не пожалеется. А теперь уходите пока целы. Стойте! А ну ко мне сюда! В какую сторону еж пошел? Вот туда пошел. Туда. Хорошо. А теперь уходите пока целые. Подойди ко мне поближе. Здравствуй, Миша. Здравствуй. Ты мне это в зубы не заговаривай. Ты что, про меня сказки рассказываешь? Какие, Миша, сказки? Пойдем к зайцам, там все и выясним. Живо в дорогу. Хорошо, Миша, пойдем. Куда идти? Вон в ту сторону, откуда и пришел. Хорошо, пойдем. Ты чего это не идешь? Я маленький, и ножки у меня коротенькие, поэтому и шагаю не так быстро. Ты возьми и посади меня к себе на плечо, так мы быстрее дойдем. А чтобы тебе жарко не было, я тебя обмахивать. Сейчас, подожди, только ветку найду. Меня обмахивать хочешь? Да, хочу. Хорошо. Ты чего это? Это, Миша, на тебя пчелы садятся. Вон еще летят. А я их веткой. Молодец, Ёж, молодец. Медведь знает, что еж очень колючий. Понял он, что еж всего лишь посмеялся над ним и ушел в лес. Обманул меня ежик. Ну ладно. Ну-ка, звери и зверюшки, выше ушки на макушке, выше ушки на макушке. Вдвоем кровать чувствуешь.